Фред, разве не хит? Припев начинается на первой минуте. Соло 2.22. Спасибо, знать, все посмотрим. Много недотюна, конечно. Это нормальная песня, такая немножко полупроходниковая, но вот эта манера... Это, ну, ужасно, это невозможно слушать в итоге. Не, но все равно это отдает британским калам. То есть это не серьезно. То есть и вокал хреновый. Если эту песню спел бы кто-то другой, там поменять немножко оранж, не такую делать нудную, то может получше было бы.